Dzisiaj u nas w komentarzu do litanii jest mater kulisima, mater castissima, mater inviolata, mater inter W e, ok, to to jest Mater inter Mater inter inter i inter inter i Четыре такие моменты. титулы, которые даем Марии, как матери. Они все говорят вокруг одной тайны. Тайны Девы, то наша девственность. Вообще-то в этой это летании шесть таких есть, которые вокруг той тайны. Это удивительно, где там кто-то сказал, что удивился, потому что в современное время надо говорить много о детстве. А кажется, в, этом, в прошлых веках тоже. Немножко по-другому, по-моему. Потому что сейчас важно, чтобы мы хорошо поняли это, это слово. Это действие. Это чистота отношения с Богом. А вот это мы учили. Не какая-то э -э -э, только называем название -то теломудрие. Да, вот это отдает эту смысл, эту тайну. Теломудрие, очень нет, не знаю, как это по-украински, но мне понравилось это название. Но он уже говорит о том, что это не только чистота между нами, и Боге, что это отношение чисто. Але это любовь, которая соединяет нас с Богом, она делает нас мирами. И то такой сильный, полный мудрость. И разные I nazwanie katorów jest silcze, siewonia to, to jest? Mati e, Najczystsza, Polsima. W to było widać, e, że cywilizuje. Kastisima. Najcnotliwsza. not jest w Google. zmienił to to oznaczało? Naj, i, na najcnotliwsza inviolata nie do nie, nie, e, nie tak to oznacza. in internetrata e, bezdorbezdroganna bez e, to to że może oznaczać mać niepoźdem wszystko si to modła naszej z Marii z Bogiem i jeśli my, my malimy, nie mówimy sa nie gary ty mat taka Maria taka tylko ty go gary mat pobesima kastissima to znaczy jeśli do Marii gadamy mat to znaczy uznaję, że ona nas może podjąć i to niezależnie od tego, my, jak zdez, tutaj wszyscy monach i monażki, obiety i wieje, tylko ta czystota, ludobójia, musi być w każdym przyzwaniu. W każdym przyzwaniu. Więc to, że mógł żyć, musi być wierny. Tak czyste. To ta obraz miłości Boga, chyba że w niego. Jeśli ktoś samolot nie jest... Без семьи, то он может быть с Богом так, чтобы это было, потом это любовь, любовь это с такой любви всех других людей. Мать, Мария, мать, она первая получила это. Бог ей это научил, эту любви. Это не так, что она построила отношения с Богом, так как такое чистой, глубокую, проникает все, все естество наше, ее. Это дар Божий. И потом она, как мать, это уже не теория, а то, что она переживает, она хочет быть мать для нас, хочет нас вот этого. Всего Это и по И когда мы им советствуем суд, то с, в этом причина. Это чистое отношение с Богом. И в конце себе вся Мария, как мать учит нас этой чистоте в отношении с Богом, независимо от нашего выбора и жизни. Бог то жизнь в одиночестве, или драки, или качестве священника, или на монахи, или монахи. Извините за перевод, а это жизнь. Я не что вы играете эти наши уши, но вот об этом. Мария хочет нас учитывать, когда говорим «мать, мать наичестшая, мать наицнодившая», это значит, мы хотим, чтобы она нас воспитала как мать. Omei, Christe, omei, oi, Christe, oi, Christe, Christe, oi. a mě vás tajenstvím přes křížové, přes mokřové, přes hromádky zlata, přes hromádky, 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 přes